иероглиф Фэн, Феникс и Луна. Вот, и разыгрывается этот театр. Народное искусство – это душа народа. Это огромное понятие. Почему? За ним, за этим понятием целый пласт. Потому что это прежде всего те мастера народные, которые продолжают заниматься народным искусством. Это люди, которые как эстафету, как палочку передают из поколения в поколение традиции. В общей сложности мы пробыли в Китае около 20 лет. Вот, и были счастливы тому, что удалось узнать вашу прекрасную страну, поездить по Китаю. Когда впервые попали в Китай, мы должны были разгадывать очень много загадок, связанных с китайской символикой, связанных с китайским языком и так далее. Но, в общем-то, по мере того, как мы жили в этой удивительной стране, нам удавалось открывать эти загадки, и одновременно с открытием этих загадок мы пытались знакомить российскую публику с богатой, насыщенной культурой и искусством Китая. Это был 1981 год, самый-самый конец. Если вспомнить этот день, я его очень хорошо помню. Дочь наша говорит: а у меня сегодня день рождения. И вот эти наши коллеги, они как-то поздравили ее, выбежали в другую комнату и принесли маленькую коробочку. Открыли, и там была глиняная игрушка. Мальчик на красной рыбке. Она была счастлива, и с этой игрушкой она не расставалась, мне кажется, все детство. Она носила с собой. Но она задавала мне вопрос, что это означает, почему ребенок на рыбке. И потребовалось мне много сил и усилий для того, чтобы разгадать символику этого. Так что вот в первый день вот таким чудесным образом началось знакомство с китайской народной культурой, которая продолжается и по сей день.我想祝愿中国朋友们春节愉快，恭喜发财，万事如意。Я очень рад, что, по крайней мере, мы делаем с женой одно общее дело. Наши интересы в основном, когда было свободное время, сходились на изучение китайской культуры, на изучение китайского народного искусства. И результаты вы сегодня видите. Это опубликованные книги, это выставки, которые мы проводим в России и в Китае, посвященные народному искусству и Китая, и России. И мы очень рады тому, что сделали маленький вклад в развитие наших двусторонних отношений, как в политической, так и в культурной областях.